Привет! Сегодня праздник Троица, выходной. Все приехали на шашлык. Мы тоже на даче. Так, к процессу распаливания костра мы подходим очень серьезно. Мы — это мой муж. Он тщательно готовит дрова. Старается, там он ходит, что-то выбирает каждую щепочку. Бумажечку уже положил на распал. Сейчас будет сооружать кострище. Эта процедура будет длиться минут 10. Пока он все сложит, пока ему понравится форма и так далее. Меня это, конечно, чуть-чуть раздражает. Но ничего не поделаешь. Он у нас главный по костру. Вот он. Оп. Тыц. Оп. Все складываем. Сразу берет доски, чтобы хорошо разжечь. Такие ненужные. А потом будет подкладывать дрова из вишенки или яблоньки. Для того, чтобы шашлычок классно пах. Костер горит, пошла жара. Муж старательно ищет дрова. Уже все приготовил. Там он отобрал подкладывать уже фруктовые дровишки. Это не фруктовые, это пока на распалку. Фруктовые потом. Ну, я так и говорю, что приготовил. Теперь ложу корни. Черешни корни. Ух, классно. Угольки готовы, шашлычок стоит. А ну сделай вид сверху. Красота. Вид сверху на магнагал. Я не фотогеничный. Я сегодня отдыхаю. Объедение. Какая красота! Будем кушать шашлык. Рецепт прост. На килограмм мяса 2 столовые ложки подсолнечного масла, столовая ложка уксуса, соль, перец и специи по вкусу. Маринуется очень быстро, желательно ошеечную часть брать. Балык ошеечную часть. Все. Балык или просто ошеек, неважно. Все. Всем пока. Пошли мы кушать шашлык. Тубасиком.